Короче, ребят, всем хайос. Как всегда, Даню... Это... Ребят, сегодня у нас опять зуба. И, ребят, короче, сейчас мне не хватает одного кубка э, до 20 вот этих гемов. Так. Брем, брем, пь ⁇ Пь ⁇ копь ⁇ Так, уже плюс два кубка. Ну, конечно же, ребят, мы с вами постараемся затащить топ 1. один. Один. Топ-1 постараемся затащить. О! Давай, Тим, Тим. А, ага, мы тимимся, как Бравл старцы. А, придумал. Вот, вот так вот. О, Я вообще задом как-то иду. Идем, дон -дю Так, идем. Ой. Так, тихо. Мы тут... Ну, ребят, я, вы понимаете. Короче, мне очень понравился... Бум! Мне очень понравился, ребят, Брюс, но меня ребят убивают. Ребят, моему другу он пару часов назад скачал э -э, этот э -э, зуба. А, и ему, ребята, выпал. Ему, ребята, выпал. А, как вот там... Лари. А я ему говорю, да, братан, тебе легендарный боец выпал такой. Он такой, да, офигеть. Ну, я просто смотрел на ютубе, вроде как Лари, это легендарный боец. Тут есть у нас квестики. Нету. И мы, ребят, с вами забираем вот это. Так, так, и 20 гемов. У нас 24 гема. еще монетки. Забираем мы еще монетки. И еще 5 гемов. Так здесь мы забрали. Через 20 секунд. Давайте, ребята, подождем 12, 15, ну, 10 секунд. Сейчас с вами подождем. Кстати, ребята, в Брау Старсе будет давать 12 дней э, этот э, мега ящики всякие, подарочные, всякое такое. Так, ребята, открываем бесплатный ящичек. Никого. Открыла вот этот. Да блин, опять никого. Кстати, вот этот. Никого! Ребят, просто сегодня просто очень невезучий день. М -м -м. очень сегодня невезучий день. Бравл Старси никто не выпал из двух подарочных мегаящиков. Кто не знает, ребят, сегодня давали два подарочных мегаящика ящика. Бравл Ну, мне давали. И всем повезло. Никите выпал Амбер. Алишеру выпал Лу. А мне даже и гаджет не выпал. Прикиньте, так, ребят, если сейчас получится, я вставлю вот это вот видео, где это отрывок, где выбрал Стасе подарочный большой ящик был. Ну а вы, ребят, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, жмите колокольчик. Ну а всем пока и до новых встреч. Вот такое было открытие сундуков в зубе.